Невербальное общение. Как научиться понимать собеседника без слов. Разбираемся, что могут рассказать о человеке его жесты, позы и взгляд. Что думает мужчина во время первого свидания с вами. Как подруга на самом деле оценивает вашего нового бойфренда и насколько успешно прошел разговор с боссом. Пожалуй, все мы периодически хотим уметь читать мысли. И такое желание осуществимо. Магии никакой нет, а все, что необходимо, это научиться понимать невербальные знаки, которые посылает вам собеседник. Австрийский писатель и автор книги «Язык телодвижения» Алан Пис утверждает, что человек воспринимает информацию исходя из следующего расчета: 7% приходит со словами, 38% за счет звуковых средств, включая интонацию голоса, а оставшиеся 55% результат невербальных сигналов. Чтобы вам стало проще понимать такие сигналы, мы подготовили гид по их расшифровке. Жесты. Трогать шею. Если человек притрагивается к шее, он не уверен или сомневается в том, что слышит. Поэтому, чтобы без слов выразить несогласие с позицией собеседника, можно прибегнуть к такому жесту. Оттягивать воротничок одежды. Данный жест можно воспринимать двояко, в зависимости от ситуации, в которой он используется. Например, когда вам сообщили неприятные новости, которые вас злят, оттягивание воротничка будет демонстрировать ваше недовольство и раздражение. В ином случае это же движение свидетельствует о вранье. Если вы заметили, что руки вашего собеседника тянутся к воротничку, высока вероятность, он соврал и боится, что вы догадываетесь об обмане. Трогать лицо. Посмотрите, как держит руки собеседник в начале разговора. Человек потирает лоб или виски, если устал и не настроен разговаривать в данный момент. В такой ситуации лучше продолжить беседу позже. Кроме того, если вы заметили, что собеседник часто трогает лицо, это может говорить о его напряженности. Бывший агент ФБР и автор книги «Я вижу, о чем вы думаете» Джон Наварро указывает, что прикосновение к лицу для некоторых людей – способ успокоения и отвлечения от стрессовой ситуации. Чесать и потирать ухо. Этот жест говорит о том, что собеседник уже выслушал вашу позицию и хочет высказаться сам. Заметив почесывание уха, стоит перестать говорить и дать возможность выразить свои мысли другому. Подпереть голову рукой. Если слушатель поддерживает голову кулаком или рукой, он не слишком настроен на восприятие информации, витая в собственных мыслях. Куда хуже обстоит ситуация, когда голова собеседника полностью лежит на ладонях. Это демонстрирует полное отсутствие интереса к происходящему. Трогать очки. Если ваш собеседник носит очки, и вы заметили, что во время разговора он часто снимает, надевает свои аксессуары или трогает дужки, это стремление потянуть время и подумать. В таком случае стоит дать вашему собеседнику время на раздумье и не торопить. Гладить подбородок. Еще один жест, который обозначает размышление. Поглаживание подбородка. Так, ваш слушатель анализирует полученную информацию и думает о предмете разговора. Будьте уверены, ваша беседа увлекла собеседника. Стучать пальцами. Так выражается скука. Если ваш собеседник начал стучать пальцами по столу, он просто заскучал. Переведите тему разговора. Прислонить руку к щеке. Будьте внимательны. Когда указательный палец показывает вертикально вверх щеке, а большой поддерживает подбородок, это говорит о том, что слушатель критически или даже негативно оценивает ваши слова. Если же ладонь полностью прислонена к щеке, наоборот, выражается заинтересованность в беседе. Поза. Скорее всего, вы не обращали внимания, в какой позе любит стоять ваша подруга во время случайной встречи на вечеринке или как обычно сидит на диване бойфренд. Оказывается, по таким, казалось бы, незначительным деталям вы можете раскрыть характер человека и узнать, как он или она чувствует себя в этот момент. Открытая поза. Открытая поза подразумевает, что человек стоит к вам, полностью повернувшись корпусом и головой. Его мышцы расслаблены, руки и ноги не скрещены, и он прямо смотрит в лицо. Позы, которые можно отнести к открытым, помогают облегчить контакт.
Улучшить общение, снять напряжение и выразить симпатию. Чтобы продемонстрировать себя с лучшей стороны и показать симпатию к собеседнику, стоит сидеть расслабленно, положив руки на боковины кресла или стула и свободно опершись на спинку. Старайтесь всегда держать спину прямо. Так вы покажете себя надежным и уверенным в себе. Если в компании много людей, обязательно обратите внимание, как садится каждый из ваших знакомых. Например, если человек предпочитает место посередине дивана, он общителен и обожает быть в центре внимания. Также уверенно и спокойно чувствует себя тот, кто любит позу по-турецки. Колени, направленные в стороны, означают открытость и искренность. Закрытая поза. Основные признаки закрытой позы: скрещенные руки или ноги и напряженность мышц. Таким образом человек создает защитные барьеры, говорящие о наличии дискомфорта и стресса. Часто эмоции и психологическое состояние отражаются непосредственно в движении рук. Если вы нервничаете или не уверены в себе, то начинаете периодически сжимать и разжимать кулаки, стучать пальцами, поправлять волосы, прикасаться к одежде или лицу, трогать аксессуары или перебирать предметы, находящиеся в руках. И если делаете вы все перечисленное абсолютно бессознательно, даже не замечая, то окружающие воспримут подобные движения как отталкивающие и сдерживающие. Еще одна защитная поза. Одна рука опущена вдоль тела, а вторая ее захватывает. Если руки скрещены на груди, это также демонстрация, что человек держится на расстоянии и старается выстроить защиту. Кроме того, барьеры создаются и с помощью ног, причем их скрещивание будет говорить о более негативном настрое человека. Когда ваш собеседник скрещивает лодыжки, он хочет поставить блок. Если к ногам еще добавляются и руки, так люди пытаются оградить себя от окружающих. Всегда обращайте внимание на то, как вы сидите во время свидания. Закрытая поза может быть воспринята как нежелание продолжить общение. У мужчин защитные барьеры выстраиваются с помощью скрещенных лодыжек и рук, стиснутых в кулаки на коленях или плотно держащих стул. Более того, исследование, проведенное Принстонским университетом в 2016 году, показало, что мужчины и женщины, которые выбирают фотографии закрытой позой для своего профиля на сайтах знакомств, реже получают взаимную симпатию. И, напротив, симпатия возрастает, когда те же самые люди выставляют снимки, на которых они в открытой позе. Взгляд. Не случайно говорят, что глаза — зеркало души. Взгляд поможет прояснить некоторые детали в общении, как человек к вам относится, какие испытывает чувства и насколько сильно доверяет. Чтобы диалог был искренним, необходимо периодически смотреть друг другу в глаза. Но чем дольше зрительный контакт, тем более сильные чувства испытывает к вам собеседник и оказывает свое внимание. Данные аналитической компании Quantified Impressions, опубликованные на сайте Wall Street Journal, говорят о том, что зрительный контакт между взрослыми людьми при разговоре составляет в среднем от 30 до 60% времени. Чтобы создать прочную эмоциональную связь, необходимо смотреть в глаза своему собеседнику около 60–70% времени от беседы. Другое исследование, проведенное британскими учеными, показало, что идеальная продолжительность зрительного контакта составляет 3,3 секунды. Чтобы окончательно убедиться в симпатии человека, с которым вы разговариваете, посмотрите на его зрачки. Расширенные говорят о том, что собеседник счастливый и радостный. Будьте уверены, вам явно симпатизируют. Суженные зрачки, напротив, означают плохое настроение или грусть. Изучите, как собеседник на вас смотрит. Долгий зрительный контакт говорит о том, что вам доверяют, симпатизируют и хотят продолжить общение. Если же глаза человека, с которым вы разговариваете, постоянно бегают, мечутся из стороны в сторону, вероятно, от вас что-то скрывают или не хотят рассказывать. Помните, что в такой момент собеседник не будет слушать внимательно и вдумчиво, поэтому не стоит сообщать важные новости и рассчитывать на серьезный разговор. Более того, бегание глаз означает,
что человек говорит не совсем достоверную информацию, отчего не может сосредоточиться и старается выдумать новые факты. Взгляд вниз или на руки указывает на то, что слушатель испытывает чувство стыда или вины. И если во время разговора вы заметили, что собеседник стал часто смотреть в пол, возможно, вы затронули неловкую и некомфортную тему разговора.